Дорогие друзья, приветствую вас на канале Маковозовы. Сегодня вторник, 20 июня, и в Анапе наконец-то установилась солнечная и жаркая погода. Вчера еще был дождь, даже лужи здесь еще остались. Мы находимся, кстати, с вами на Джемете. Но если посмотреть прогнозы погоды, то на ближайшую неделю температура воздуха каждый день 28 градусов. Настоящая жара. За время моего выезжа по курортам Геленджика Анапа осталась без внимания. Ну и теперь будем наверстывать упущенное. Сегодня у нас Джемете, завтра, возможно, центральный пляж, там Суко, Благовещенко, ну и все так далее. Скоро все будет как раньше, друзья. Видите, после вчерашнего дождя лужи еще здесь сохранились, но прям уже припекает, так как конкретно становится немного душновато. Район, смотрите, кафе «Южная ночь», пицца и сказка. Здесь он. Уличная торговля с самого утра сейчас разбирает. Ну как утро, я стал попозже немного снимать. Время сейчас уже полдень, уже даже не утро, время ближе к обеду. Вот, видите, кафе «Сказка». Что по ценам, давайте глянем сразу же. Я знаю, вы очень любите. Мясная коллекция 500 рублей. Палочки с сырным соусом 330, грибные шапочки 300 рублей. Салатики с морепродуктами 690, цезарь 350. Здравствуйте. Не, все снимаем. Вот люди интересуются ценами. Как у вас, что, почем? Вот рассказываем. Вы работаете с утра до вечера? Как у вас? С 10 утра до последнего клиента. 10 до последнего клиента. Во, спасибо. Так, суп том-ям, смотрите, 500 рублей. Вот можете прийти, покушать на обед сейчас. Уха есть. Куриный суп с лапшой, вот 200 рублей. Крем из шампиньонов 350. Хашлама. Так, что еще? Гарниры. Самое интересное, что у нас по шашлыку. Свинины. Так, шашлык 390 свинина. 390 рублей за 300 грамм порция. Ну, вот такие цены. Пиццы. Пиццы по 800 рублей 500 грамм. 600, 400. Самая низкая цена. Да, вот такие цены. Это у нас кафе «Сказка». Вот. Идем с вами дальше. Блюдо на мангале. Вот уже рядом делают шашлычок у нас. Свиная шея по 140 рублей за 100 грамм цена шашлыка. Здесь же рядом заплетают. Вот смотрите, афрокосы. Кстати, многие спрашивают, афрокосы от 500 рублей и до бесконечности, наверное. Вот тоже еще шашлычок у нас. Кафе «Рафаэль». Свинина 120 рублей. Баранина 250. Крылышки по 90 рублей. Вот они здесь прям ждут вас. Но их жарить будет, наверное, к вечеру. Такая вот уютная атмосфера. 2 этажа. Играет музычка. И дует такой легкий бриз. Сегодня комфортно на улице находиться. Вот, прям дождиком прям в тему было, освежил. Вот, смотрите, сколько пиццы. Пиццы вот такие по 350 рублей. Шашлычок, кольца, сыр жареный. О, сколько вкуснотищи. Это у нас веранда. Здесь у нас по вечерам пляшут. Народ прямо очень оживленно. Одно из таких тоже ночных заведений. Ракушки по 100, 500. Ну, понятно, что все эти ракушки, они не местные. У нас таких ракушек нет. Это все с южных морей. Азии по 350, по 500. А дальше у нас здесь идет столовая «Сандей». Тоже завтраки, комплексные обеды. Комплексный обед 279 рублей написано. Первое, второе, салат, напиток. С 12 до 6, а вечером ужин с 6 до 9. Первое блюдо от 50 рублей. Вот цены у нас в Анапе, конечно, побюджетнее. У нас все как-то подешевле, чем шок цены у меня были. Я вот снимал, вы наверняка посмотрели видео в Кабардинке, в Дивноморском. Просто реально шок цены. Там у них каша 200 рублей, борщ 350 рублей. Это я по поводу столовой в Дивноморском. Причем это не ресторан, а обычная столовая была. У нас в Анапе цены нормальные вообще. Только это понимаешь, да, когда посетишь. Ну что ж, друзья, убранство кафе «Клим». По вечерам здесь уже с 8 начинается движуха и пляшут до самого утра. Я как-то проезжал в 2 часа ночи, здесь народ вовсю отплясывал. Сейчас же днем кафе «Клим» работает просто как обычная столовая. Вот. Такая здесь, видите, аллея, тенечек удобный, лавочки, все, урны, очень комфортно, удобно сидеть. Ну, а также здесь, вот видите, вот она, сама столовая. По ценам у нас вот супчики, борщ 350. Это выход грамм борщ у нас, Кубань, 59 рублей всего лишь. Такая, вот вы можете делать стоп-кадр, каша овсяная, окрошка по 84. Вообще цены, то есть цены у нас прям реально радуют. Так, что у нас? Гарниры, горячие закуски. Я сейчас еще сфотаю на телефон нашу группу в Телеграм, чтобы вы тоже знали.
И вот я туда в Телеграм нашу группу выкладываю все актуальные цены, друзья. Вот такая раздача, линия. Народ сейчас уже пошел на обед. Яичница, кстати, из 3 яиц 65 рублей. Вообще нормально. О, смотрите, какая сегодня басота. Вон спортсменов идет. Самбисты. Прогибом как возьмут. Вон они идут сколько. Видите, сколько. Ух. Централизованно. Здесь у нас еще одна кафешка. Раздача, линия, столовая, первое блюдо. Русский аппетит открылся здесь. Чего здесь только не было в этом здании. Раньше называлось Элис. Теперь это ресторан. Ресторан, да. Ну, слово ресторан сейчас людей больше отпугивает. Уже несколько лет тренд на то, что все рестораны и кафе переоборудовались в столовые. Да, сейчас гонка уже идет, у кого подешевле, по доступной цене. Узбекский плов, манты, чебуреки по 100 и по 150 рублей. 100 это мясо, мясо плюс сыр по 150. Вот такие вкусные эти. И семиты, помните, мы ели в Турции, очень популярны семиты. И вот здесь еще также самса с говядиной готовят. Ну, в общем, это прям напротив, друзья, первого проезда. Вот, здесь такое тоже оживление, пятачок. Смотрите, сколько людей. Славится мороженое. Очередь прям стоит даже за мороженым. Конечно, как охладиться в жару, кроме как не мороженым или холодным пивком, да? Ну, или лучше лимонадом. О, видите, переходит в наглую прям на красный свет. Вот она, панорама, друзья, первого проезда. Смотрите, как оживленно. Везде поставили вот эти ограничители, чтобы не ставили машины. Так они ставить свои ведра на тротуаре прям. Так, все, нам загорелся зеленый. Переходим. Бистро шаурма напротив. Ух. Чувствуете эту движуху, прям воздух такой. О, приятный ветерок дует с моря, прям обдувает. Хорошо сегодня. Ну, тенденция будет такая, что с каждым днем все жарче и жарче. Сейчас вот с утра, или как сказать, с утра к обеду температура 25-26. Вот, и вон сколько тут все открылось. О, привет, привет. Привет. О, здесь и мусор вывозят, вертолеты какие-то летают. Что происходит вообще? Для тех, кто только подключился, друзья, напомню, мы идем прямо по центру первого проезда Джемете. Тут кубанские вина, столовая еще одна, и вон кукуруза горячая. Вот, пошла наша свежая кукуруза, причем уже как недели две, молочная. Но, смотрите, совсем маленькая, по 100 рублей сейчас. Вот, стоит ожидать к июлю, к августу, тем более, что цена кукурузы уже упадет до 50. Ну, стандарт обычно 50 рублей за початок. Вот, конец июля это самое такое время для кукурузы с солью, прям пушка. Единственное, есть такой момент, что некоторые отдыхающие, а потом огрызки от арбузов, окурки или огрызки от початков кукурузы любят закапывать в песок. Ну, что удобно, зачем идти до урны, засунул в песок и все. А потом жалуются, почему пляжи такие грязные. Так, улица песчаная, друзья. О, как тут оживленно тоже. Все заставлено машинами. Ставят специальные тут бутылки, всякие лавочки, чтобы никто на обочинах не парковался. Парковка – это настоящий бич всех курортов, это огромная проблема. Все к нам традиционно приезжают на машинах, но вот сегодня прошла такая интересная новость, что обсуждается сейчас и в правоохранительных органах, и в многих других службах вопрос открытия аэропорта Краснодар. Аргументируют это тем, что Краснодар находится в нескольком удалении от побережья и, в принципе, от всех военных действий, и поэтому, ну, почему бы не открыть? Тут уже как бы аналогия проводится, если Сочи работает, например, на таком же удалении, да, почему Краснодар закрыт? Вот, и вполне возможно, что, может быть, в этом году откроют Краснодар. Про аэропорты, конечно, Анапы и Геленджика говорить пока что очень-очень преждевременно. Вообще, многие эксперты говорят, что откроют не раньше 2029 года, пока не уляжется вся эта геополитическая напряженность. Вы сами знаете, о чем речь. Ладно, двигаемся дальше. Пиво 70, 60, 120. Это за 0,5. Возможно, такая тоже столовая. Народ сидит, кушает здесь у нас. Ну, сейчас уже, говорю, время к обеду. Самое такое горячее, в принципе. Пока люди еще не успели уйти с пляжей. Но уже все, кто позавтракал, все, кто желал прийти, все уже пришли. Поэтому я думаю, что сейчас на пляже будет очень оживленно. Очень. Тут скрутка, суши, молочные коктейли, бар, ходыжи, Бавария.
Народ тоже догоняется. Вот сейчас заряжают из свежие пиццы. Какой запах стоит. Здесь еще рядом он готовит узбеки. Мне очень нравится у них брать халяльную самсу. То есть либо с говядиной, либо с бараниной. Очень вкусная прям. Вот так, смотрите, трансфер с какого-то отеля на таком электробусике довозят людей прям с ветерком до моря. И не надо шлепать километры эти. Вот они. Вот ребята, кафе Ромео. И у них такая вкусная. Здесь, смотрите, есть вон лепешки с сыром, самса и шашлык. Вот давайте посмотрим по цене. 100 грамм, 200 рублей. Это с баранины. Кстати, вообще недорого. И свинины, шейка 100, окорок 90. Вот самсу сейчас возьмем. Вот, кстати, такая самса с бараниной 110 грамм, 120 рублей. Это с бараниной. И с курицей по 100 рублей. Вот ее сейчас возьмем. Вот видите, сколько всякой вкусноты. Здесь же и плов, и лагман. Вот я традиционно здесь беру. Так, это говядина, да? Спасибо. Я хоть и стараюсь сейчас похудеть, да, но блин, такая вкусная самса, прям очень вкусно мне готовят. У нас здесь еще одна огромная такая столовая. Вообще первый проезд, он прям у нас кишит столовыми. Особенно вот когда идете на море, столовая, бесконечная. Что по ценам? Вторые блюда, котлеты куриные 80-90, свиноговяжья, салатики летние по 60, витаминные по 80, сырники 110, каша, вот каша был, смотрите, друзья, завтраки. Каша у нас по 60 рублей. В том же Дивноморском каша была по 200, представляете? Вот так. Супы, значит, супы по супчикам у нас куриный с лапшой по 75, с фрикадельками по 100, гороховый 75, грибной 100, борщ 80, харчо 110, солянка сборная 130, рассольник по 70 рублей. Вот такие цены. Гарниры, картофельное пюре 80, картофель жареный сотка. Ну и соусы 50-40. Напитки, чай 30, кофе растворимый 40 рублей. Вот такие цены, пожалуйста, сейчас прямо на Джимите. И смотрите, как сделали интересно. Пар, я не знаю, видно вам. Там только что работало, выключили. Пар такой сверху прям влажный дует и как бы освежает. Ну и жару сбивает немного. Вот первый проезд, прям кипит. Смотрите, идет торговля бойкая. Пойдемте еще тоже глянем, что у нас там по черешне. Мега цена 200 рублей. Вот смотрите, персики по 130. Вот, мега цена. Здесь, кстати, вот сбоку от столовой, давайте глянем, база отдыха здоровья. Какое внутреннее убранство? Или это... это, наверное, дальше, да. Нет, это база отдыха здоровья. Смотрите, тут даже пальмы в открытом грунте растут, розы. Вот так вот можно посидеть, покушать. Там вдали у них бассейн. 2 этажа есть у них номеров. Ну, я думаю, номеров 50, наверное, есть. Вот такая благоустроенная территория, зелень. Ну, вообще классно. База отдыха здоровья. Идем с вами. Дальше на море уже. Здесь у нас торговля бойкая, все по 999. Ну, не дешево, скажем так. Да. И выходим на улицу Виноградную. Она вот как раз уходит налево. Дальше вот море. Видите, сейчас народ в основном все возвращаются с пляжа. У нас накупались и оголодали. Все сейчас кушают. Кстати, здесь же вот в проезде мы можем увидеть строительство вот этого юбилейный. Вот смотрите, там строят новые корпуса. Товарищ Димоев инвестировал в этот объект. То есть отсюда от первого до гостевого вся эта территория, это у нас пансионат, вернее, как санаторий юбилейный, еще советский, который выкупил он. И за 200 миллионов рублей сейчас только на первом этапе его полностью делают реконструкцию. Скоро будет очередной элитный отель. У нас вот мэр Швец только приехал с Санкт-Петербургского экономического форума, именно заключал контрактов только на Анапу на 70 с лишним миллиардов рублей. Представляете, да? Вот, ну, конечно же, это пресловутая новая Анапа, да. Вот, конечно, хотелось бы, чтобы и порядок навели в старой Анапе, где мы сейчас находимся у вас. Ну, хотя бы здесь, на Джимите. Вся вот эта шарманная торговля. Просто, ну, кому-то нравится этот южный колорит, что пока идешь на море, можно и одеться с ног до головы, и покушать, и выпить, и массаж получить, и все, что хочешь вообще, любые услуги. И армянские, и сигареты, рыба всякая копченая. Вон здесь, смотрите, фрукты, бойкая торговля идет. Все пробуют черешню. Черешня у нас тут, судя по всему, по 200-250 до сих пор цена. Цена у нее не падает, а все объясняется тем, что урожай был в этом году скудный.
сказывается прохладная весна, и к тому же были дожди. Ну вот в самой Анапе за последние 3 недели дождь был едва ли 2 раза. Один из них был вчера. Все. И чего не скажешь про другие города края. Абрау-Дюрсо сегодня подтапливало. Очень сильно, конечно, были дожди. Но опять же, тропический дождь, он такой. Он полил, все смыл. Хоп, полчаса и опять солнце и жара. Вот такой вот у нас. Какой тут аншлаг. Представляете, если бы я на своем Тахо вот сюда поехал, я бы тут просто попутал. Представляете, какой ад у работников, у торговых представителей, у экспедиторов, водителей, доставщиков ездить вот сюда, пытаться протиснуться сквозь вот это вот все. Это просто адская работа, на самом деле. Когда только первый год приехали в Анапу, денег не было вообще, и я брался за любую работу. Был грех, работал на доставке воды. Вот на таком грузовичке Hyundai Porter. Это такой ад был просто. Я вечером приходил, падал. Вот здесь у нас, смотрите, вещи, продукты. Вот еще одна столовая любимая. Тоже что по ценам. Первое блюдо, борщ. Вот, кстати, говорю, действительно доступные цены. 110 рублей. Вообще нормально. Суп, лапша. Тоже по 90-100, то есть вот так за, получается, первое блюдо в пределах сотки, второе блюдо, там, котлетка 100, гарнир 60, то есть это 160, итого уже 100 плюс 160, это 260, ну и салатик еще, допустим, 100, то есть и попить, то есть где-то примерно 400 рублей, это можно первое, второе блюдо, салатик и попить. Вот 400 рублей я насчитал, примерно выходит у нас покушать на человека в столовых. Вот написано еще одна столовая, Полянка, требуются работники. Столовых просто нереальное количество. Новая столовая, добро пожаловать. Это еще одна, и за ней еще одна столовая, и справа еще одна столовая. Сколько их здесь вообще не сосчитать. Отель «Морской бриз». Здесь у нас торговля все по 700 рублей, видите, как удобно. Единственное, с этой одеждой я не понимаю, сколько всяких размеров, фасонов. Это как нужно угадать с этой одеждой, чтобы всем она подошла. Вот она, территория морского бриза. Смотрите, здесь как уютно. Пальмочки растут, бананы, зелени. Очень много здесь ромашек таких больших, огромных. Ну и все, друзья. Сейчас готовьтесь к самому трэшу. Заходим на пляж вместе с этими людьми. Здесь же у нас шашлык. Смотрите, сыр жареный, картошечка. Вот оно все. Да, продукты, бытовая химия, 24 часа. Вот этот магазин, Магнат. Очень много таких названий, Магнат. Они как бы мимикрируют под магнит. Слева вот многие спрашивали, где покушать, там в ресторане, на Джимите, морепродуктов. Вот, пожалуйста, ресторан Краб Seafood and Steaks. Да, некоторые уже прям закоптились. За это и любят Анапу, шикарные широкие пляжи. Не то, что там в какой-то Кабардинке и в Дивноморском люди лежат друг на друге. Там на пятачке 3-5 метров. У нас же 42 километра песчаных пляжей. С этим проблем вообще нет. Выходим. И что мы здесь видим? Вот, кстати, появились, друзья, опять камеры хранения. Помните, многие спрашивали, есть ли нет. Вот, по стоимости камера хранения платная. Стоимость час 50 рублей, день 150. Ну вот, получается, заплати за камеру хранения, за лежачок. И уже, кстати, вот лежак 300 рублей. Вот это да, какой сегодня здесь аншлаг. Посмотрите, сколько людей. Лежаки практически все заняты. Бесплатного места вообще нет. Офигеть. Вот это да, вот только мне даже страшно туда заходить, кому-нибудь на голову можно наступить. Ну что ж, друзья, давайте пройдем, попробуем протиснуться. Вот так у нас обстановка, первый проезд Джимите. Прямо сейчас, 20 июня. А только смотрите, офигеть. Как тут вообще, вот смотрите, просто насколько плотно лежат полотенца. Это шок. Просто посмотрите, сколько людей. Да, друзья, ну вот можете сами оценить. Здесь же, видите, у нас торговцы экскурсиями ходят. И вот кто не пришел пораньше, да, кто не занял самые блатные места возле моря, тот вынужден довольствоваться местом где-нибудь вон там в дюнах. Давайте увеличим, посмотрим. Посмотрим вон туда, в сторону Витязева. Охренеть, просто нет слов. Я просто в шоке от количества людей, друзья. Я такого не ожидал.
как-то даже вот в Кабардинке, в Дивноморском очень много людей было, да, вот все эти дни. Ну и то столько людей там нет. Возможно, просто там вместимость пляжей, конечно, меньше. А здесь места много. Вот это да. Ну и что ж, друзья, традиционный замер воды 24,1, друзья. Температура воды сейчас на мелководье здесь. На первом проезде на Джимите. Смотрите, действительно мелководье. Вы отходите в море 20 метров. И вам вообще там даже не по колени. Смотрите, насколько мелко вот эти отмели. За это и любят. Поэтому Анапа – это и детский курорт. Но вы только посмотрите на все это. Неужели все? Представляете, а что будет в июне? В июне, что будет в июле? Это сейчас в июне. В августе нет слов вообще. Да, друзья. Ну, знаете, в целом я могу только порадоваться за людей. Вот так можно кайфовать. Водичка чистая, прозрачная. Бананы просто переполнены. Смотрите, там на одном банане человек по 20 помещается. Линию пляжа вообще не видно, где кончается пляж, где начинается море. 24 градуса. Вода, в принципе, вообще кайфовая. Смотрите, легкий бриз обдувает. Просто идеальная погода. Сейчас вот на самом деле для отдыха больше даже и не надо. 25-26 это уже вода горячая у нас. Так, давайте пройдемся с вами и посмотрим, что дальше здесь на пляже. Видим, здесь даже сделали такой плавучий аквапарк, такой островок надувной. Там в Аделине на море. И можно в нем там тоже кайфовать. Вот так вот лежат. Здесь вот чуть-чуть я отошел от центрального прохода и уже стало посвободнее. А может быть это связано с тем, что здесь у нас есть какое-то определенное количество камки. Я не знаю. В целом-то вода вообще шикарная, чистая. Ну, видимо, просто по привычке люди приходят на море, на проход и сразу же плюхаются здесь. Им лень, допустим, порой пройти 50 метров влево-вправо и найти место, где... Ну, здесь же вот лучше гораздо, правильно? Вот, всевозможные вот всякие морские прогулки, катамараны. От 800 рублей стоит взять такой катамаран на час и отправиться в плавание. Да, тем более сегодня море шикарное, волн нет, вообще супер. По стоимости лежака, я вам уже сказал, 300 рублей. Вот смотрите, картина маслом. Отошли буквально мы 50 метров, здесь у нас компот. Островок из камки, дальше чистая. То есть как повезет. Прокат САПов также от 800 рублей. Все это стоимость за час, но будьте очень осторожны, если какой-то ветер и течение. В прошлом году у нас так на САПе мы взяли Дениса, младшего сына, унесло в море, я кое-как его догнал и потом отбуксировал. Огромных усилий мне это стоило. А так уж думали вызывать спасателей. Вот. Поэтому нужно, конечно, быть очень внимательным с средствами вот с этими. Так, двигаемся с вами дальше. У нас там уже пляж начинается от Сибура. Ну, видите, где-то вот цветет прям совсем сильно. Где-то вода чистейшая. Вот. Здесь море и сильнее прямо, видите, цветет, поэтому здесь людей нет. Вот я отошел 100 метров. Пляж Благо. Но это не Благовещенко, это просто пляж Благо. Вот так стоят мусорки. Некоторые уже успели закоптиться до состояния 3-дневной давности. Вот как на проходах продают этот шашлык, да, мажут его маслом, он черный уже. Вот примерно так вот и люди некоторые выглядят. Вот здесь такая картина, видите, островки, камки. Ну что ж, друзья, вот смотрите, я дошел до того места, где море очень сильно цветет, огромное количество камки здесь. Соответственно, людей, смотрите, на пляже за моей спиной практически никого нет вообще. Ну, возможно, это еще связано с той вон совалкой, которая находится за моей спиной. Ну а так, если вы желаете искупаться в чистом море и чтобы не было много людей, приходите, во-первых, пораньше, как можно раньше. Мой совет, вот я ходил обычно в 7 утра, в прошлом году снимал, чтобы была парковка, все. Приходил в 7 утра, были спокойно вот места возле моря, можно было расположиться комфортно, как хотите и где хотите, без полотно. Ну и, соответственно, море такое чистое. В общем, лучше все утром с 8 до 11 купаться, потом уходить и приходить уже ближе к вечеру. Вот. А так вот именно сейчас, я, можно сказать, в самый пик, вроде как даже обед, да, по идее, многие люди ушли на обед кушать в столовые, но при этом все равно аншлаг. Все равно, представляете, и когда все эти люди возвратятся, самый пик, это примерно где-то с часу до 4. Или даже с 2 до 5, вот так даже, вот если быть точнее, это самое большое количество людей на пляже. Самая жара, самое пекло, все уже назавтракались, наобедались, все, кто собирался, точно приехали, пришли, и поэтому людей в это время самый пик. Здесь же, вот видите,
формирует даже целые замки, какие-то массы такие из камки. Можно собирать ее. Самое интересное, что сейчас она такая яркая, салатового цвета, такая сочная. Но, друзья, что же будет в июле и тем более в августе, когда вся эта камка начнет помирать и гнить? Тогда она станет черной. И тогда уже будет, конечно, совсем мало приятно купаться здесь. Вот, посмотрите. Вот вы все спрашиваете, где купаться чисто. Вот здесь острова Камки. Дальше, вон там, сразу за ним, уже в сторону Кривого проезда и Сибур пляжа. Там опять чистая вода. Вот. Да и в принципе, что страшного. Ну, прошли вы вот 10 метров Камки, там вон кайф. Я знаю, вы любите движуху, поэтому пойдемте сейчас пройдем через самое пекло, через самое месиво на пляже и попадем на улицу Морскую. Да, конечно, как-нибудь бы облагородили вот эти мусорки, но никому до них нет дела. Сейчас вот мы пройдем вдоль кромки в сторону Морской, как я сказал. Выйдем, уже посмотрим, открылся ли там Белка парк, что-то вообще работает или нет. Единственное, конечно, приятнее камеры снимать, когда от солнца. Когда против солнца, то и краски не такие контрастные, яркие, вот, а дает тень. Ну вот вы сейчас все увидите. В общем, можете делать вывод, что самые загруженные проходы на это Джеметинский, это первый, конечно же, где мы сейчас, собственно, и находимся. Ну и туда дальше. Гостевой проезд очень тоже сильно загружен людьми. Если вы будете находить тихие проходы, как вот тот же самый Кривой проезд, которого я снимал неоднократно, хотя последние пару лет и он тоже стал многолюдным. О, ветер, видите, дует, уносит у людей зонтики. Водичка бомбезная, 24 градуса, как я мне говорил. Возвращаемся. Некоторые строят здесь прям настоящие такие вот замки. Смотрите, есть чем детям заняться на отдыхе. И родители довольны, и дети заняты делом, не отсвечивает особо. Некоторые уже, я смотрю, заливаются и пивасиком так основательно. Кого-то уже разморило просто. Как одна из отдыхающих после отдыха Витязева жаловалась в первую очередь на мат и на пьянство. Что вот на Гаргипе они сели на корабль и поплыли на морскую прогулку. Первым делом, куда ринулись все люди, это в бар. Вот, тут же начали распаковывать все эти ящики с водкой, с шампанским. И через 1,5 часа, когда экскурсия уже подходила к концу, большинство из экскурсантов были уже в хлам. Просто уже в невменяемом состоянии. Вот. Так проходит у людей отдых. Утром встал, выпил, лег на пляже, сгорел. Вечером очухался, поел шашлыка, опять выпил, лег спать. И так все там 10 дней, неделя, 2 недели. Ну, примерно, вот еще орущая музыка. Я до сих пор не понимаю, когда решат этот вообще вопрос с этой громко орущей музыкой. Она орет так, что просто оглохнуть можно, а до колонок еще идти 50 метров. Ну, друзья, посмотрите, заполняемость пляжа и, в принципе, есть ли места. Вот. Ну, примерно как-то так будете вы лежать. Как раз та фраза, когда негде яблоку упасть, она лучше всего подходит под описание от этого пляжа. Нереально, вот эта музыка орет. У меня уже успела голова заболеть, за 2 минуты я здесь постоял. А некоторые здесь прям целый день отдыхают. Лучше уходить вон туда подальше и там кайфовать. Смотрите, все кайфуют на мелководье. Да. Ладно, двигаемся с вами дальше. Надо, главное, смотреть под ноги, чтобы ни на кого не наступить. Ни на кому, ни на голову, ни на тряпки, ни на какие. На лежаках тоже полный аншлаг. Представляете, какую кассу сейчас делают? 300 рублей с лежака, а лежаков здесь 1000 просто. И это в день, каждый день. Плюс камеры хранения, плюс парковки, плюс столовые, кафешки. А потом еще жалуются, что здравствуйте, здравствуйте. Спасибо, спасибо. Да, вот встретили подписчиков. Здесь у нас идет техзона. Вот чуть отошел от колонок. Хоть не так сильно орет. Техзона. И вот посмотрите, дракон вас ожидает. Жесть. Вот здесь также на батутах прыгают вовсю. Я выбрался на такой вот мыс. Здесь вот тоже немножко камки, но зато отсюда очень хорошо просматривается вся окрестность. Давайте сейчас посмотрим с нашего телефона с хорошим зумом на то, что здесь творится на пляжах Джемете. Очень хорошо видно.
Ребята, поторопитесь, кто желает отправиться на Жамантовский, скоро состоится отправление. Экстремальная плюшечка. Что ж, мы с вами посмотрели и вот двигаемся дальше. Здесь же у нас на батутах дети могут попрыгать. При том, что в сами дюны дальше вы туда уйти не сможете. Там стоит забор, полусгнивший, полуразвалившийся за колючей проволокой. Да. Я думаю, скоро его все-таки уберут. А вот здесь подняться на дюны вполне себе можно. И там кайфануть, и вообще на дюне расположиться. В этом и, собственно, прелесть анапских пляжей, что большая территория, захотели, места не хватает, ушли в дюны. Тоже кабардинки в Дивноморском вы уйти в принципе никуда не сможете. Там 3 метра пляжа, а дальше идут кафешки, гостиницы, все. У нас же Анапа имеет все шансы стать главным российским курортом, я считаю. Не Сочи, да. Сочи чисто из-за своего климата, там горы, все то, что там все так сделано пафосно. Но после того, как в Анапу вложат более 2 триллионов рублей, даже 2,5 получается, то Анапа будет курортом номер 1 в России. Кто скажет, да, море цветет, да, Камка, да, Амбре. Ну и что? И ничего страшного, поверьте, по сравнению с минусами других курортов, так сказать, там и Геленджика, того же Сочи, это все мелочь на самом деле. Что ж, давайте, друзья, с вами двигаться дальше. Идем в сторону улицы Морской. Вот, и здесь как раз отсюда уже с Морской начинается у нас пляж Фея. Вот, от Феи туда уже в сторону Джеметинского, там идет пирс. И на пирсе мы сейчас с вами видим, приплыл корабль. По-моему, это Гаргипия, где синее дно и белый верх. Вот она курсирует, то есть от Анапы, от морпорта, морские прогулки идут у нас, собственно, до Джемете, а также до Витязева. Ну, такая обстановка. Здесь вот тоже начинается большое количество людей от Феи. И, к сожалению, море везде здесь цветет. Вот. Такая картина. Двигаемся дальше и не теряем времени.
Дети здесь конструируют настоящие замки, крепости, куличики из песка. Вот, за это и любят, да, наш курорт. На камнях ты шибко замок не построишь, хотя тоже складывают такие конструкции из булыжников. Вот очередь 2 шарика 50 рублей, прямо здесь на пляже, видите, и горячий кукуруз по сотке за початок. Вообще вот улица Морская тоже многим очень нравится, многие здесь из вас останавливались, вот подписчики часто пишут, что нравится это место. Вот, здесь много отелей, гостевых домов, конечно, располагаются. Ну и в принципе здесь людей поменьше, комфортней. Видите, здесь а также лежаки по стоимости 300 рублей, есть батуты, массаж, ну и конечно в центре пляжа у нас вот эти все морские прогулки, катамараны. Все это здесь у нас располагается. Кто помнит, когда был потоп в 2021 году, в августе, после этого, чтобы выгнать воду с прохода с улицы Морской, там чуть ли не метр был воды, я там BMW свою утопил, X5, пробивали вот такой тоннель, вот, среди дюн, и вода выходила оттуда. Вон, посмотрите, тут уже наконец-то доделали вот этот отель на 2-м этаже, и, ух ты, и там теперь стало все благородно. Здесь какие-то терки, разборки, крики. Дети визжат. То есть, конечно, детей огромное количество. Все орут, пищат, визжат, бегают. Тут мамашки эти, ну, да, все как обычно. Кто-то с колясками приезжает, тут же продавцы, торговля, тут же громкая музыка. Вон бегут мужики с мороженым скорее и несут, пока она на палящем зной. Его вот так надо бежать, пока она не успела растаять, донести хоть до детей. А то уже добегут, там вода одна останется. И вот, друзья, это у нас уже начинается Джеметинский проезд Фея. Вот, и там, собственно, пирс и корабль. Здравствуйте, здравствуйте. Вот, смотрите-ка, друзья, какая здесь чистая, прозрачная водичка. Прям класс. И людей-то, вот, как ни странно, вот он выход с улицы Морской. Смотрите, полно еще места. Вообще, вот, что и требовалось доказать. И если мы сюда чуть посмотрим в сторону Феи, вы также увидите, что места полно. Но, опять же, там опять камка. Вот так вот. Камка есть, камки нет. Камка есть, камки нет. Вот так можно и бегать по пляжам. Но вы что-нибудь свое найдете. Что ж, давайте двигаться с вами дальше. Так, ну все, уходим с пляжа. Мы уже насмотрелись с вами на воду, на камку. Пора и честь знать. Сильно долго задерживаться не будем. Видите, лежаков свободных гораздо больше. Вон, и людей меньше. Кафе-бар Морей. Еще пляж Морей называется. Улица Морская, пляж Морей. Здесь же торгуют всякими жвачками, сладостями. И вот такой детский... его только монтируют. Вот такой вот детский, видите, городок. Также здесь процветает вот эта батутная тема и афрокосы с татуировками. Что удобно, есть раздевалка и места полно на дюнах. Хотите, вон там можете забатониться, вот так лечь. Рядом с вами никого не будет. Шикарные пляжи Анапы, друзья. Что может быть лучше? Кто-то говорит, что там в Крыму хорошо, на косе Беляус. Ну, я не спорю, может быть хорошо, но в свете последних событий лучше отдыхать все-таки на нашем побережье. Вот морские прогулки, расписание в 11:00 морская прогулка на встречу с дельфинами, в 19:30 самая популярная морская прогулка на побережье. Вот, все вот эти морские прогулки, как я вам сейчас показывал, судно. Так, идем. Вот здесь в этом году отделали вот этот, видите, отель. У них была просто бетонная стена, покрасили и сделали такую лаунж-зону. Пляж Морей, вот он, вывеска. Начало улица Морская, такой красивый забор в виде башенок. И в него прямо упираются дюны. Машины не ставить, номера, сдаю жилье, Fire Food. Вот здесь тоже прохладительные напитки. На 2-м этаже собственный бассейн возле вот этого отеля РР, как он, Роял, что ли. Продукты, магазин. Ну и, конечно, весь проход в хлам забит машинами отдыхающих. Кого здесь только нету. 82-й это у нас Крыма, 790-й. Казачий патруль приехал. Вот здесь какие-то разборки сейчас, видите, проводят. Не знаю, с чем они здесь разбираются. Вилла Катальпа. Кто-то из наших отдыхающих здесь был. Тоже говорил, что останавливались на улице Морской. Да. Но тут, конечно, на машине не вариант сюда приезжать. Не знаю, как тут вообще парковать ее. Жесть какая. Еще остались лужи после вчерашнего дождя. Вот здесь сейчас должен быть слева где-то быть рыбный ресторан. Ну, такая рыбная кафешка.
Многие точки только-только открываются, представляете, уже пол июня, какой пол, уже 20 число, почти июнь подошел к концу, а некоторые только-только раскладывают товар. Вот этот ресторан, или как сказать, фиш тейбл, или что это, такая вот огромная акула, правда она уже выцвела, надо ее заново покрасить. Вот здесь можно вечером посидеть, отдохнуть. И мы уже выходим с вами на улицу Морскую, пересечение с Виноградной. Здесь у нас большая столовая Bon Appetit, это сеть целая столовых Bon Appetit. Видите, захватывает новые рынки, новые места. Скоро будут одни вот эти русский аппетит, Bon Appetit, Мамма Мия, все эти сети столовых армянских, они потихоньку скоро уже все захватят. И здесь еще одна столовая, вот она, улица Морская, туда, в сторону Феи. Мы туда не пойдем. Народ здесь стоит в очереди, уже кушают завтраки, обеды. Вон, навезли уже кукурузу, но пока что початки маленькие и дорогие, по 100 рублей. Надо подождать, где-то с середины июля уже все пойдет жара. Арбузы по 70, дыни по 150 рублей за килограмм. Пока что очень дорого. Когда арбузы хотя бы будут по 30, уже тогда можно будет брать. Плюс пока они еще зеленые, и, честно говоря, не рискую. Там может быть большое количество нитратов. Здесь зимой у нас традиционно стоит такой забор, калитка. Здесь не протолкнуться, да, не пройти, здесь его полностью закрывает этот проход. Сейчас же все открыто для людей. Вон, видите, одежда спортивная, тут Nike, бары есть, вон, пиво на разлив, лимонад 0,5-40 рублей. Пиво чешское 0,5-70 рублей, хадыжинское 0,5-70 рублей. Выпечка на тандыре. Вот, народ тоже тут сидит, кушает. Ну, цены, я им говорил, цены примерно здесь везде одинаковые. Приветствую, приветствую. Смотрите, сколько всякой вкусноты здесь. И креветочки есть жареные, даже такие вот лобстеры огромные. Рыба, это дорадо, да, вот это? Дорадо, да, форель, вон, овощи, картошка, грибочки, свинина, крылышки. Вот столько всякой вкусноты здесь на проходе. Спасибо. Спасибо. Фу, хаос, шашлык, пивчанский. Ну, в общем, да, видите, специй очень много всего. И, конечно, огромное количество столовых. Вот еще одна столовая. Народ прям в очереди стоит. Все сейчас голодали. Давайте заглянем. По ценам глянем. Самое главное, борщ 75 рублей, солянка 120, харчо 130, лапша по-домашнему 75, рассольник 75, суп грибной 75, котлета мясная 120, салатики по 75, 60 и 75. Это у нас салат овощной, салат с капустой и морковь по-корейски соответственно. Вот такие цены. Грибы на шпажках штука 80 рублей. Свинина штука 100 рублей, это на шпажках. Вот такое обилие здесь всяких салатиков, фруктов. Даже есть нарезка, в общем, чего только нет. Здесь у нас также есть парковочка, и там небольшие номера. Идем с вами дальше. Проход очень большой, но самое главное для меня интрига, работает ли сейчас Белка парк. Именно здесь, в конце улицы, вот где выход с Морской на Пионерский проспект, у нас прошлый год и позапрошлый был Белка парк. Вот сейчас узнаем. Большая парковка платная. Вот, смотрите, сколько здесь можно расположиться машинам. Это единственная такая отдушина, спасение. Потому что, ну, а по-другому где? На GMT машину поставить больше нереально. Парковочка здесь есть. Сколько по цене, я не знаю. Никого тут нет, ни указателей, ничего. Продают пояса из овечьей шерсти. И вот только-только готовится к открытию еще одна огромная столовая. Почему так поздно запрягают? Как говорится, у нас русский человек долго запрягает, но быстро едет. Но это не тот случай. Китайский массаж здесь делают. И это у нас пансионат. Вы сейчас его узнаете. Давайте посмотрим на обстановку. Здесь фирменная такая вот уральские самоцветы. Смотрите, на стене прям. Вот у них свой бассейнчик, своя территория такая уютная. Можно здесь вот отдыхать. 3 этажа, даже 4 этажа. Верхние это апартаменты. Продуктовых тоже очень много, большие, причем достаточно продуктовые магазины, где есть все. Можно купить, если вы желаете сэкономить, то можете сходить, купить себе продукты самостоятельно и что-нибудь из них приготовить. Большое количество фруктов. Вон, клубника по 100 рублей за килограмм продают. 100 рублей килограмм клубника, друзья. А черешня 200 и 250. 200 чуть позеленее, а чуть потемнее, послаще по 250. И вот мы уходим с вами в район Белка парка.
Слышим, работает металл, какая-то сварка, болгарка. Только-только здесь они раскачиваются. Ребята, было 9 месяцев. Осень, зима, весна. Почему только сейчас начали что-то делать? Я этого не понимаю и никогда, наверное, не пойму. Что ж, мы выходим с вами на уральские самоцветы. Вот она, знаменитая стела, ориентир очень хороший. И видим Белка парк. Здесь такой мурал нарисован. На стене модное слово мурал, раньше граффити называли. Белка парк, но белок я не вижу, но их поставили. Поставили лавочки, поставили здесь всякую зелень. Где же белки-то? Может, они тоже обед не отдыхают? По идее, они должны бегать вот по сеткам. А сетки еще не готовы. Вот и все. Смотрите, только-только выставили, а сами сетки еще по деревьям не протянули. Видите, там лестница только-только протягивает. То есть, походу, только на июль ребята ориентируются. Видите, вон там что-то они отмеряют, пилят, режут. В общем, здесь еще сезон толком не начался. Да что говорить, в том же Джанхоте, где я был, в том же Дивноморском, еще некоторые места еще даже и не думали открываться. Хотя уже июнь к концу подходит. Вечером все-таки здесь работают некоторые заведения. Вот аэрохоккей, 2 игры 100 рублей. Дальше у нас Crazy Dance. Можно поплясать здесь же. Вон какая-то выпечка готовит Белка парк. Но, к сожалению, Белка парк как-то пока еще не работает вообще. То есть вот такой парадокс. Некогда популярные места берут, закрываются и деградируют, а некоторые места, наоборот, расцветают и их не узнаешь. То есть каждый год что-то новенькое. Многие говорят, вот ты снимаешь каждый день одно и то же. Друзья, для того, чтобы было не каждый день одно и то же, я снимаю все разные места. Утриш, Суко, Благовещенко, Анапа, Джемете, Витязево. Мест просто до хрена. И пока я все места эти объезжаю по кругу, да, за месяц, то есть можно сказать, что в одном и том же месте я бываю, раз, а то и 2 за месяц. А сезон у нас 3 месяца. Поэтому, друзья, на канале не одно и то же. И для разнообразия мы, конечно же, посещаем курорты другие. Наверняка посмотрели наш цикл видео с Геленджика, Кабардинка, Кринца, Бета, Просковеевка. Опа, вот, хотя нет, наврал, в Бете и в Кринице мы еще не были. Вот, также многие другие. Идем с вами дальше, здесь такая огромная лужа. Я поставил свою машину возле почты, обычно здесь на почте посылки забираю. И вот у нас район Хинкальная, это бывший Гулливер. Сам памятник Гулливеру остался, но заведение сменило полностью свое название. Здесь же торгуют одеждой. Всякое кафе «Южная ночь». Собственно, мы вернулись, откуда и начинали. Сделали самый большой, огромный круг по всему Джемете. Посмотрели, чем же оно живет сейчас. Здесь же какая-то база отдыха или что. Смотрите, там какая-то толпа детей. Сейчас целая басота. Это база отдыха «Южная ночь». Собственно, поэтому и кафешка называется также «Южная ночь». Ну что ж, друзья, вот мы с вами прогулялись по Джемете. Надеюсь, вам было сегодня интересно. Завтра мы отправимся в другие места Анапы. Ну а через пару дней мы отправимся в большое турне еще по Азовскому морю. Потому что Анапу мы уже много раз вам все показываем. А охота показать еще другие места, причем в которых мы в этом году еще не были. Конечно же, Веселовка, Кучугуры и многие-многие другие курорты Азовского побережья. Так что, друзья, кто еще не подписался на наш канал, обязательно подписывайтесь на YouTube. Обязательно подпишитесь на нашу группу в Телеграме. Всегда самые последние свежие, актуальные фото, видео, новости. Я вот снял, уже там выложил, уже люди посмотрели. А на YouTube вы посмотрите через пару часов. Ну и, конечно, друзья, кто имеет возможность, желает поддержать наш канал, поддержите по ссылке в описании все реквизиты на поддержку штанов, чаевые. Будем вам очень признательны на развитие канала. Вы сами понимаете, что все эти путешествия, все эти поездки, монтаж, техника, все это требует огромного количества времени и средств. У меня для вас все. Увидимся с вами завтра. До новых встреч. Всем пока.